думаю, блин, вот сейчас я иду по буранице, и главное, чтобы, ну, здесь, в принципе, должна быть уже тоже лыжня, налево должна идти, крупно она там делает, эти лыжники. Сейчас сходим, посмотрим. Вон. Вот так, такой поход. Хмурое небо, но это даже к лучшему, ребят, к лучшему, потому что, как видели, у меня солнечные, яркие солнечные дни, видеокамера там, блин, то хорошо снимает, то какие-то свет какой-то странный для меня и для зрителей, что-то меняется, что происходит с камерой солнечной, я понять не могу. И лучше, чем лучше, пускай лучше будет облачно. Хайда, что-то чуяла, что нюхтит, что-то слышит, наверное. Зря она не полезла туда. Вот так ищет что-то. Красавица. Красавица тоже, блин. Так, этот-то хочу поймать, нормально сфотографировать, и что-то еще время. Морда всегда у тебя в снегу, мам. Опять грызет мои лыжи. Вон. Уйди. Я тай. Что ты будешь делать, а? Иди. Ладно, блин, достал. Ну-ка, иди сюда. Ну-ка, иди сюда. Иди сюда, локоть, лок-вала. Лок-вала, лок. Лок-вала, я не могу ухватиться. Лок. Это лок. Лок. Я тебе покажу. Лок-валы. Блин. Тулан, лок. Лок, валы. А этот-то летит. Ой, летит. Ой, летит. Ты не откорме. Вот так. Несет все, Айдана. Когда я его сейчас накажу. Дай накажу. Опа. Ага. Понял. Вот тебе наказание какое. Опять летит, на лыжи лезет. Не, уже можно с ним, оказывается, ходить. Можно ходить уже. Собака вырос, можно сказать. Вырастает, если правильнее. Все время держишь там, блин, думаешь, он маленький. А собака-то подрос уже. Еще 3 месяца и хорошие собаки, уже рабочие собаки, 6 месяцев дает результат. Они лают уже, так сказать, дают, работают. Блин, тут лыжня. 6 месяцев были собаки, у деда тоже рассказывал, 6 месяцев хорошие собаки уже должны работать. Редко, конечно, кобыли, тем более, позже открывается. Так. Там должна быть курилка. Давай сходим еще до курилки. Если лыжня там круг не делает, обратно возвращаемся и здесь проходим. Да, и нормальный поход получится. Очень даже нормально. Здорово, вообще здорово, ребят. Как же я уже хотел на лыжах походить там по тайге. Все откладывал, что-то откладывал. Не получается, или еще лень. Всякое бывает. Вот так. А сейчас вот стали и идем. Вон. И везде у нас, кругом такая тайга. В основном снег, сосны, елки и густой лес, очень густой лес, кроме вырубок. Вырубки уже достали, уже все перерубили. Я не знаю, наверное,
Вообще скоро ничего не останется. Ничего. Так. Вон тут уже курилка дошли. Выключал пока камеру. Ну да. Здесь я одно видео было, там как я из пули стрелял с ружья. Показывал видео. Севером стрелял из пули. Че ты отстал, а? Плохо где? Давай, Вадим, иди вперед. Первый год охоты у меня с ним будет вот такая сезон, такой сезон. Будет мешаться, играться, рядом будет бегать. Все будет как и сейчас. Они будут подходить где-то максимум 50 метров, но в основном будут держаться возле меня, будет держаться, играть. И тут лыжня, о чем я говорил. Все правильно. Опять рёт, блин. Достал нахуй. Кусит у меня ногу. Вот смотри, что делает, а. Так, лыжня есть, все нормально. Здесь и пойдем. Здесь и пойдем. Айда, плох. Плох-то, плох. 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 Плох, чему надо. Молодец. Послушная собака. Так, ну я здесь вот пристрелял оружие. С этой курилкой вон до той сосны. Расстояние. Так, иди вперед, выходи тоже. Все, пошли. Все получается у нас. Здесь круг еще сделаем, не знаю сколько километров получится. Не знаю куда лыжня пойдет. Здесь много развилок. Очень много развилок. Влево, вправо. Там и ягод место. Белые грибы здесь собираем. Также видео есть, как мы собираем эти белые грибы. Все есть на канале. В канале все есть. Про все можно сказать. Про оружие, про охоту, про рыбалку, про походы, про жизнь, про деревню. Все есть. Так что выбирайте, смотрите видео, какие нравятся. Может что-нибудь да и понравится. Сами решайте, смотрите. Туда вам дорога идет. Я говорил, здесь много развилок. Просто первый раз по этой лыжне, где набили лыжню, примерно, где ходят какие круги. Лыжня тоже вчера, наверное, или сегодня кто-то ходил. Будто вышли после 7. Но обычно лыжники, я как смотрю, к 9 часам выходят. Вот эти пенсионеры, которые я показывал, они слишком рано не выходят. Вот так. Так, ну-ка сейчас по целине пойдем. Так, вот сейчас иду по целине. Но если подумать, так, это можно сказать, считать, что снег держит. Сантиметров 10 проваливаешься, но снег плотный, под лыжами, плотный, да. И километров 15 с легкостью можно пройти по целине. Ага. Ну да. Но сейчас каждым днем будет уплотняться, сейчас днем будет теплее. И снег уплотнится, и даже скоро может нас будет. Будет нас, будут еще походы. Вот так. Вот такой лес. Ну, где охочусь, тоже, в принципе, вот такой. Такой густой лес. Не знаешь, где опасность тебя ждет. Елки в основном. Ну, здесь мелкие, конечно. По высоте они больше здесь, походу, наверное, не вырастают. Там, средних размеров. Опять по следам Айда пошла. Конная, где ты?
Но она проваливается. Тяжело ей. Ну да. Здесь лиса тоже прошла, вот по следу и идет. Да, вон. А здесь вон, ну не свежие следы, а вот. Может это волк. Или лиса. Блин, никак не могу привыкнуть к волчьим следам. Тоже свернул зашел. Утонешь, эй. Даже не иди. Кирдык будет. Ну, на лапках появляются черные эти когти. Черные когти появляются. 2 штуки, наверное, пока. Не знаю, что дальше будет. В принципе, вот я искал собаку, ну, чисто зверевую. Не знаю, что из него выйдет, какой толк. Но мне нужна собака была, конечно, зверовая, чтобы я себя чувствовал более безопасным с ними. Тут прошлая охота еще у меня в мозгу там засела, наверное. Этот медведь засел, блин, на всю жизнь. Как он прилетел на меня, блин. Вот это да было. Да, конечно, многие не верят, очень многие. Не верят, что вот где-то опасность может быть, или говорит, кто-то там, это сценарий даже один. Он айда. Шла. Один написал хороший сценарий, говорит, блин. Ах, блин. Люди, оказывается, действительно разные. Не понимаю, что такое тайга или еще. А с бураном я возился, сколько я уже писал комментарии. Когда с бураном там провалился, ну вроде и, ну там тоже мягкий снег был, но у меня буран, там гусеница во льду, все. И основное у меня, наверное, буран держал там лыжи. Под лыжами там, оказывается, лед был. Мучился там сколько, блин. Больше часа, наверное, я ковырялся там, вытаскивал буран. А люди пишут всякое, блин. Даже чуть-чуть обидновато бывает. Да. Я не знаю, как объяснить. Я настоящее показываю, а они все воспринимают как-то. Пишут, блядь, сценарий или еще на ровном месте ложишься бураном. Сейчас очень много стали показывать мотособак, их хвалят. Мотособаки по целине ездят. Блин, посмотреть бы все это дело тоже. Действительно, как они ездят. Вот сейчас мужики, сколько охотников на буранах у нас гоняют. Снег такой рыхлый и глубокий. Проваливаются, тонут. А на мотособаках, как показывают в интернете, ездят, блин, как будто, я не знаю, по насту. Как такое может быть? Значит, они, кто это показывает, выбирают тот момент плотности снега. Когда вот снег держит, начинают снимать. Показывать, что такие, что они крутые. Все ездит. Блин, что-то нашла. Да. И они ездят. Снег держит, все держит. А буран начинает говорить, что буран. И получается, что буран самая негодная техника в наше время становится. Но я думаю, все наоборот. На буране и можно перевозить большой груз. Теплее ездить. Там любое стекло, там и от мотора тепло идет. Намного теплее.
Лучше бурана техники нету, все равно. Хоть как хвалите. Но один плюс там у мотособаки это, конечно, экономия бензина, топлива. Что-то отстал он, блин. Айда, блин, куда-то. Лок! Вон он. Что он там оставил? Лок! Тулан! Кто-то что-то куда там бросил, Айда нашла, блин. Но нафига ты туда зашла? Лок, лок, лок! Черные вороны, блин. Он идет, идет. Лок! Отстал. Лок! Думал уже возвращаться, но нет. Сам идет. Давай, давай, Лок. Так, все собрались, все в сборе, давай пошли. Ай, блин, толсто задай, а ты тоже, блин, сломаешь лыжи у меня. Вон. Беременна, ходит, я не знаю как. Давай. Маман. Давай, давай. О, вообще класс. Ветер, вообще здесь ветра нету. Хороший лес тут. Хороший лес. Много грибников здесь ходит. Осенью. Кормит всю Нижеру нашу. Этот лес. Так, лыжня идет направо. Даже круг больше становится. Круг больше становится. Я думал, здесь они напрямик и на пилораму. А тут они идут еще где-то, но она у меня часик пойдет в тайге. Вон, поход будет, потому что круг больше делает. Ладно, сейчас я пока без камеры пойду. Вон. Все здесь все однообразно, вот такая тайга сосняк. Там спуск идет вниз, а там большое озеро, не знаю как. Может лыжнее возле озера пойдет. Может, если там пойдет, будем возле озера еще идти. Там осенью один раз за окунем ходили, показывал видео. Вон. Рыбалка по первому льду, может, называется. Большое озеро, но всю зиму я не ходил. Надо бы по последнему льду еще туда сходить разок, если нас будет. Я говорю, планов куча. Все не успеваешь заснять, показать. И еще добавляются планы. У меня подписчики подсказывают, снимай это. И в голове уже каша, блин. Не знаю, с чего начать. Но сейчас вы, как заметили, у меня стало больше видео выходить. Потому что больше стал снимать, показывать. Просто у меня тоже к подписчикам небольшая просьба. Не делитесь моими видео. Вы просмотрели видео? Делитесь этими видео в соцсетях, ВКонтакте, в Одноклассниках. Мне это очень важно, чтобы я чувствовал, что не просто работаю и занимаюсь этим. Мне нужно как-то более, чтобы подписчиков больше становилось. И сами знаете, для чего все это делается. Чтобы больше показать, больше людей посмотрели. У меня канал маленький, еще незаметный. Он малыш, можно сказать. Но с вашей помощью может и получится как-то более развиться, быстрее развиваться. Лайк одно, а если поделитесь в соцсетях, это уже более распространится быстрее, но больше заметят меня. Вот так. Ну что тут?
Ну что тут мы видим? Так, пока не могу определиться. Так, тут дорога. Так, тут дорога. На Буране кто-то летит. Или здесь спуск у нас идет к озеру. Сейчас. Ладно, пойдем туда, дальше. Так, ребята. Подходим мы к спуску. Вот здесь, да, действительно тут. Ага. Круги, я вам скажу, больше и больше становятся. Так, здесь спуск и где-то полкилометра, и там озеро. Большое озеро. А я здесь приезжал на машине УАЗике, здесь оставлял и сходили на рыбалку тогда. Но туда уже спускаться не будем. Но получается, что лыжня там есть. И этот куда-то тоже за Айдой побежал. Да, туда не будем идти. Там лишние километры, лишнее время, а сегодня уже получается этот средний круг мы сделаем и нормально. Лах, Тулан, лах. Давай, пошли. Пошли, лах. Ну пока не устал. Все нормально, бежит. Ходит за мной. Так, все теперь ясно стало. Айда отстала, но ничего, придет. Здесь чуть-чуть крупнее лес. Снег. Так, ну-ка иди вперед. Лантик. Монодин. Давай, Монодин. Вперед. Их привлекает. Самое главное, хоть вообще рядом, но чтобы главное впереди он стал. Это самое главное. Собака всегда должна впереди. Так, и ты прискакала. Давай ты тоже вперед. Мона, ну. Угу. Мона. Давно уже у меня, я не помню уже, в каких годах у меня 2 собаки. Снег падает. Не знаю, сколько лет там назад у меня были 2 собаки. В основном сейчас уже в последнее время держал только одну или одного собаку. Раньше белок подгоняли, много ловили белок. И держали по 2 собак, некоторые еще больше. А сейчас практически белок вообще нет. Вот сколько я сегодня прошел, ни одного следа, ни одного. И здесь вот, когда мы школьниками были, из рогатки, вот кто, многие должны знать, что такая рогатка. После уроков целый карман камушек наберем и на охоту вот сюда, вот именно сюда. И гоняли этих белок, стреляли по несколько штук вечером. Очень много было. И не помню уже в каком году резкая миграция была. Я вам скажу, вот миграция прошла именно через наше село. По десятки штук там, везде, на домах и на улице, везде вот эти белки вот начали мигрировать. И после этого вот в наших лесах практически не осталось этих белок. Вообще нет. Я не знаю, чего они ушли. Они ушли, что им не нравится тут. И вроде шишки сейчас есть, и все есть. А вот что-то им не хватает. И все. Белки ушли, остались там 0, какие-то проценты, 0,5% из 100%, наверное. Ну, боровая дичь, вот в прошлом видео тоже рассказывал, что в поездке был. Боровая дичь вот есть. И хоть это бывает тоже вот
вообще исчезает. А так через год, через 3 года опять появляется. Но косачи, конечно, это большая роль играет там на березах эти. Как же он называется? Не почка, а вот... как... Вот висят они, блин. Как сережки. Почки у березы, как сережки, длинные. Если вот эти сережки есть на березах, все, значит и осенью будет косачи, все будет. Значит, корм для птицы есть. Будут вам и косачи на охоту. Но это тоже все равно ты осенью вот стреляешь, когда вот они на ягодах, эти боровая дичь на ягодах. И они вкусные, а зимой уже в январе это, вкуса у птицы уже вообще практически нет. Они уже пахнут этой березой, эти почками. Вышли на болото, тут небольшое болото, не знаю, по расстоянию диаметра какой. Там уже село наше. Остается, наверное, километра 2, наверное, до речки. Километра 2, не больше. Там видно уже наше село. Здесь тоже в основном клюкву, морожку собрал. Хоть маленькое болото, но люди, вот кто вот, пенсионеры, далеко не может ходить. Школьники, пенсионеры или обычные с города приезжают гости там. Они приходят на это болото и собирают. Хоть литр соберешь, и уже своя ягода, не надо покупать или там сам уже собрал своим трудом. Вон там село. Вон вышка. Так, не фокусируется. Вон она. Да. Ага. Вон ветер поднимается, ребят. Так, днем будет ветрено и холодный ветер. Немножко вот тоже вспотел. Наша задача сегодня найти вербу, а пока мы этим не занимаемся. Бродим по лесу. Поход у нас получился такой. Хорошая лыжня, набитая лыжня хорошая. Всю зиму тут пенсионеры ходят, и лыжня хорошая. Так, отсюда еще больше обзор. Ну, уже церковь. Церковь, ты хоть откуда, там церковь всегда видна. И там тоже деревня. Школа нам там, получается. Ну, возле школы я и живу. Рядом. Так. Кусает внутри. Укусит тебя самого. Лезешь тоже. Так, собаки. Давайте уже на речку выйдем и вербу будем искать. Сегодня как-никак праздник. Так, выходим к следующей лыжне. Тут уже другие, наверное, ходят, видимо. Вот так. Ну это... Так, собака, вон она. Это выходили вот по Буранице, когда шли, вот была лыжня. Хотел обратно по этой лыжне возвращаться. Вот это и есть. Это маленький круг получилось бы. Это этот следующий круг. И там еще третий круг побольше, наверное. Он идет к озеру, а за озером он там уже за этим болотом и возле реки, наверное, поднимается. Это совсем другая лыжня. Айда, лох. Вон. Вон. Так, тут уже рядом, вон один. Тут уже рядом пилорама, получается, у нас скоро будет. Через пилораму может идти и там возле речки спуститься. Где-то уже будем смотреть вербу. Надо искать уже вербу. Допустим, будем возвращаться за вербой. Пошли, а возвращаемся. Ну, в тайге там нету ничего. Вот и вот так.
красиво тоже. Там небольшая гора, ну вот, спуск, как и здесь. И все в снегу так красиво смотрится. Конечно, фотоаппаратом, видеокамерой это не передать, но воочию, когда вот смотришь, очень красиво все. Вот тут тоже развилка. И смотри как. Развилка, но надо больше круг взять или что там. Откуда эта лыжня идет. Вот тут не одни ходят, видимо. Здесь разные люди ходят. Разный маршрут у них. Ну тут уже выходим уже, можно сказать. Так, поснимаю еще фотографии. Так что, ребята, смотрите фотографии в Одноклассниках. В Одноклассниках выкладываю. Эти фото выложу и другие все фотографии у меня в Одноклассниках. Больше фотографий. Так, взял побольше круг. Этот уже идет слева от пилорама, а здесь на самую пилораму идет. Сейчас здесь поснимаю. Блин. Вот иду, хочу заснять 10-минутный ролик, а у меня получается часовой. Так, ну ничего. Будем выкладывать часовой ролик. Твою идею. Что мухтит, что-то там все интересное. Сейчас ветрено будет, там холодно. Ох. Пройдет еще сколько, ну, грубо говоря, 20 лет, и все зарастет там. Никто ничего не будет помнить. И, ну, скажем, наши дети уже все забудут, что где-то когда-то пилорама была или еще. Здесь лесопункт, это все территории уже все заросло, блин. Здесь пилорама стояла, такая огромная, большая пилорама была. Осталось только столбы, все это провели, электричество на электричество все провели, а вот что-то с перестройкой все, короче, все разрушили, блин. Невыгодно, я не знаю, выгодно, невыгодно. Вот там холмики здесь. Не знаю, там светло, да, видно, нет. Горбыли еще от лесопункта тут гниют. Уже прошло-то тоже сколько лет, но еще все есть. Если летом буду снимать, то покажу. Ну да, холмики такие, горки, горбылей. А здесь стояла сама пилорама. Блин, иди, вон один. Стоят на лыже, блин. Вот тут столбы деревянные, какие-то отбойники стоят. Ослепляет. Все ослепляет. Не знаю, что-то получится не заснять. Выйдет, нет, на камеру что-то. Так, все ярко, светло. Ну, это нюхти по следам. Но здесь точно горностай, наверное. Белые какие-то следы. Да, там может, это что, да? Это горностай, да, горностай маленький. А там, наверное, может что-то покрупнее, там может норка или еще. Дошли до пилорамы. Вот здесь, вот тут именно стояла здесь большая пилорама. Все разобрали, ничего не осталось. Но вон делают новую пилораму, новый хозяин тут будет. Все новое. Жизнь меняется, вот все. Вот. Старые уходит, новые приходит. Вот так вот. Вот и все. Дошли до села, вон он. Каменное здание Нижера-Сити. Красиво с одной стороны так. Но вот сколько построек уже там. И вся Нижера. Всю Нижера, конечно, отсюда не показать. Нижера у нас длинная, огромная, большая.
Очень большая. Вон там мы живем, где-то вон там. Отсюда не видать. Крыша только вон видна. Вон там крыша. Ну да. И тут вот население все. Тистовка там. Тистовка, вон местечко Тистовка. Тоже вот дома. В бесконечность там все тянется, тянется. И там еще дальше, но там уже деревья. Ну, деревья уже там. Опять лыжня. Это основная другая лыжня. Вот мы поднялись параллельно этому. Наверное, где-то 400 метров, грубо говоря. Тут вторая лыжня также поднимается в эту сторону. Так. Вон. Там наша бураница должна быть. Прошли пилораму. Мы уже недалеко от речки. Недалеко от речки. И будем уже смотреть, искать вербу. Может, где-то точно толком не могу определиться, где идти. Или здесь спуститься, наверное, спустимся к речке и возле речки, именно возле речки пойдем. Потому что возле самой речки должна быть... Возле самой речки должна быть... Чего? Замерзли, лохы, замерзли. Обледенели под лапой. Обледенело там лед у него. Так, ну здесь у меня бураница вон. По буранице тоже вон. Вот большой круг, вот здесь обратно идет. Мы по среднему кругу пришли, а большой круг возле озера идет, и здесь они поднимаются, походу, вон тут. Ладно, понятно, сейчас стало все. В следующий раз, если сходить в поход, там уже знаем, где идти. Можно тоже по большой круг еще сделать. Так, и уже завтра или послезавтра по этой лыжне, по буранице своей на рыбалку, наверное, сбегаю, съезжу. Если не будет так ярко светить солнце, ярко светит солнце и клёва что-то тоже нету, не знаю почему. Надо подождать пургу или теплую погоду, дождливую даже. Но в яркие дни что-то рыба неактивная. Давление высокое, может, из-за этого даже. Вот тут кустарники. И берег не такой крутой, как у нас там, где вот поднимались. Там градус на может 70. Здесь тоже вон норка, или я не знаю кто, норка, наверное, тут пробежала. Свежие следы. Ну да, норка. Может, от кладбища это следы еще идут. Так. Ну что, куда мы выходим? Здесь тоже вот следы. Лисы проходили. Лисы, наверное, подходят. Что еще кроме них? Ну да, тут берег, конечно, намного лучше. Здесь можно и катиться. Не такой крутой. Вот так. Все, вышли на речку, ребята. Между Тистовкой и Нившерой самой. Вот так. Вон как. Красиво. Новый дом там. Новая крыша. И жизнь возле реки. Вот такая гора тут. Гора, большая гора тоже. И внизу дома. Некоторые дома тоже затопляют здесь. Здесь вот все заливает водой. Все в воде весной. Так. Ну что, все. Операция верба начинается. Блин, что-то помойка какая там. Кто-то выкинул. Лох, Тулан! Лох, кто это? Всякую заразу там нюхаете. И обычно вербу мы собираем, когда уже
Нас. Лак, Тулан, лак, лак. До нас-то в этом году минус 20 градусов. Так что это еще запоздало у нас в этом году. Да по всей России, видимо, как в новостях смотрел, там в некоторых местах, конечно, уже тает, но север у нас в этом году пока холодно. Ну вот и вербу мы нашли. Видим вербу. Вон она. Не такая крупная, как обычно бывает, но что-то уже мы увидели, видим. Давай еще туда ходим, может. Где он? Лак, Тулан, лак. Блин, отстал. Лак, Тулан, лак, лак. Лак, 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 лак. Какую-то заразу туда выкинули, блядь. Помойку на. Лак! Нюхтит там. Лак, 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 лак. Лак, не будь дураком даже ты. Лак, Тулан, лак. Терял, что ли, он нас? Айда, мон ветлей. Давай, сходим. Че он там замешкался? Ну. Тулан. Ой, куда-то он зашел. Лак, тач, лак. Напрямик решил. Не вижу. А, вон он. Утонет там он, блин, снега столько там. Лак, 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 лак. Идет. Идет, идет. Буксует, но идет. Сучки намного выносливее, чем кобылина. Лак! Лак, айда! Айда! Лаканмон! Все. Вышел. Лак, тач, лак. Лак медаре. Лак. Буксует, идет. Первый поход у Тулана сегодня, ребят. Лак, тача. Много поклонников появилось. Девушки, женщины пишут комментарии. Угу. Он пошел гордо так. Гордо пошел. Лак. Так. Давай иди по моему следу лучше, блин. Тут тоже паутина. Так. Все. Вышли. Вышли. Большую землю. Вот и речка наша. Так. Вот до самого берега сейчас пойдем, будем искать. Но здесь вы не потеряетесь уже. Идите. Она. Лок. Или с этим он? Думает, в какую сторону бежать. Из-за яркой погоды у камеры опять начинаются глюки, что-то с цветом непонятно. Вот смотри, сколько лыжни тут уже тоже люди приходят, ломают кустики. И я тоже уже не стал ходить искать. Вроде как вон есть, вон смотрите. Вон. Больше, крупнее уже почки не найти в этом году пока. Все запоздало, как и говорил, ребят. Так, здесь будем поломаем там нужное количество кустиков и уже будем возвращаться домой. Я на островке, на этом островке, вот где рыбачил, вот здесь, он там поднимался, я вышел оттуда, вышел где-то вон там, где вот спуск идет. Вот лыжня, где спускаться, блин, ничего не вижу, блин, сейчас слепит. И
Короче, прошел по тому берегу, там вообще ничего нету, не нашел. И с утра вот встретился с мужиком, вот поговорили, и он указал это место, где, ну, говорит, есть здесь более-менее кустики. И действительно, здесь я соберу, здесь есть. Угу. Не крупная она, нормально, мне хватит. Не хватит. Так, ладно, сейчас буду собирать. Еще, ребята, последние метры, я уже возле села, буквально там несколько метров до будки остается. Здесь уже на дороге сниму лыжи и пойдем пешком. Вот такой поход получился. Первый поход у Тулана. Все время я шел сам, не устал. Может, и устал, не с привычки, там такое расстояние, первый раз он ходил. Я обычно дома каждый день 2 раза их отпускаю на прогулку, а на такое расстояние еще не ходили. Не знаю, сколько километров мы прошли, но прошли, я вам скажу, прилично. Хорошая набитая лыжня там и легко идти. Если по целине, конечно, труднее, но по лыжне нормально. Вот видите, как сказать, снега сколько на лодках. Да везде. Заборы, ничего не видно. Вон там заборы, все замело. Я уже не раз это показывал. Вот такая верба у нас. В этом году, конечно, почки не такие крупные, как обычно бывают в теплые весенние дни. А у нас 20 градусов мороза каждую ночь. Днем чуть-чуть потеплело, но ночью все время заморозки. Конечно, обычно мы собираем вербу в наст. А нету пока, весны не видать. Вот так. И на этой ноте я буду заканчивать. Всем спасибо, кто досмотрел очередной мой фильм. Первый поход у Тулана. Прогулка по тайге, по лесу. Все это я показал, немножко поговорил также. Рассказал кое-что. Не забудьте выполнить мою просьбу. После просмотра поделитесь моими видео в соцсетях, ВКонтакте, где вы зарегистрированы, в Одноклассниках. Также смотрите мои фотографии в Одноклассниках. Что снимаю на фотографии, я выкладываю в Одноклассниках. И вообще, в общем, все. Всем пока и до новых встреч на Продюкоме. Ждите новые видео. Все будет в свое время. Разные видео в свое время. На разную тематику также. Про жизнь, про охоту, про рыбалку, про походы. Все у меня в ассорти в канале, все есть. Так что подписывайтесь и ставьте лайки. Всем пока.